мы рады вас всех очень видеть, абсолютно всех на нашем собрании. Так что я приветствую всех, приветствую тех, кто будет смотреть это по онлайн-трансляции. И давайте начнем собрание наше с того, что откроем Евангелие от Иоанна. Начнем с истории, где Иисус, это последняя неделя Иисуса, как всегда, да? Мы много говорили на эту тему и вообще о последней неделе Иисуса. И вот последняя неделя Иисуса, Иисус разговаривает со своими учениками. И здесь Он оставляет им определенную весть. То есть есть определенный диалог, слова, которые Иисус хочет передать своим ученикам. Я когда хотел выйти сюда и сказать, как бы мы хотели открыть собрание, сегодняшнее наше собрание, как? С печалью или с радостью? С радостью, да? Ну, вы знаете, это как само внутреннее желание сердца славить Бога с радостью, открыть собрание с радостью, чувствовать радость, да? Это хорошее желание. Но много раз у нас это желание с возможностью не совпадает, потому что можно просто сидеть на собрании, быть радостным на собрании, да? Хлопать в ладоши, прославлять Иисуса, но внутри не иметь этой радости, да? И вы знаете, когда я читал недавно этот отрывочек, всеми нами известный, это 16 глава, да, с 5 стиха, здесь Иисус говорит своим ученикам о том, что ему нужно уйти будет вскоре. Он говорит в 5 стихе: «И теперь иду к пославшему меня, и никто из вас не спрашивает меня, куда идешь? Но от того, что я сказал вам это, печалью исполнилось сердце ваше». Он говорит, здесь Иисус разговаривает со своими учениками, Он пытается их ободрить, но ситуация разворачивается в другую сторону почему-то. Потому что Он говорит им то, что в следующем стихе, Он говорит, что это будет лучше для вас, намного лучше для вас, то, что я уйду к Отцу. И тогда Утешитель, Дух Святой, Он придет к вам. А ученики, они не видят эту ситуацию открытую, как это было все открыто у Христа. Абсолютно все открыто. Они видят ее закрытую, и поэтому сердце их находится в печали. Но дальше он продолжает и говорит то, что «Но я истину говорю вам, лучше для вас, чтобы я пошел, ибо если я не пойду, Утешитель не придет к вам, а если пойду, то пошлю его к вам, пошлю Духа Святого к вам». И здесь есть подзаголовок, который говорит о миссии, то есть о действии Святого Духа, как Он будет действовать. И в первую очередь мы смотрим, когда мы читаем этот стих, мы видим то, что Иисус дальше говорит, что Он, придя, обличит мир, да? То есть, когда Дух Святой начнет свое действие, Он убедит людей. Он убедит людей во грехе. И написано то, что Он убедит мир о грехе. Я хотел начать собрание сегодняшнее с того, что мы сейчас, ты и я, с тобой, живем уникальное время. Это время благодати, когда Христос, Он был на земле, прошел путь, умер на кресте, вознесся, да? И сейчас Его благодать, она пришла к нам. Дух Святой, Он пришел к нам. Здесь ясно написано, то, что на данный момент, на сегодняшний день, Дух Святой, Он обитает где? Среди нас. Он обитает в мире. Он обитает среди нас. Здесь это ясно написано. Это хорошая возможность сегодня прославить нашего Бога за то, что мы сегодня можем иметь Духа Святого не среди нас только, а мы можем иметь, ты и я, сегодня Духа Святого внутри нас тоже. Это хорошая возможность. И тогда я хотел бы сегодняшнее собрание открыть с этой истории именно, что давайте прославим Бога, то, что мы можем иметь сегодня Духа Святого внутри нас, и прославить Бога за то, что Он это для нас все приготовил и сделал, и дал нам на сегодняшний день. Тогда мы сегодня можем Его славить, сейчас, да, благодарить, как мы сказали в начале нашего собрания, как мы будем благодарить Его? С радостью в наших сердцах, да?
Тогда давайте начнем собрание и уже дальше пойдем. Dzień dobry. Добрый. ¿Estamos bien? Как, мы хорошо себя чувствуем? Bueno, pues nosotros también estamos contentos de estar aquí entre vosotros, pasando este tiempo. И мы тоже, на самом деле, очень рады провести вместе с вами это время. Pasando todo el tiempo con vosotros y en la presencia de Dios. Да, провести вместе с вами это время, но в присутствии Бога. Porque la presencia de Dios es la que nos hace entender que somos un pueblo, que somos una familia y que somos una iglesia. Потому что именно присутствие Бога, оно открывает нам понимание на то, что мы одно целое в Боге, мы семья и мы церковь Божья. Si no esto por nosotros mismos no lo entendemos. Потому что сами по себе мы это понять не можем. Esto es dado por Dios para que podamos disfrutar de Él. Это нам дано Богом для того, чтобы мы могли наслаждаться им. Ay, yo mal esto está. Bueno, yo ya me voy haciendo mayor Ну, я на самом деле уже становлюсь взрослым. y uno cuando se va haciendo mayor se va haciendo más sentimental. И когда человек, да, он, так скажем, стареет, он становится немного сентиментальным. ¿Нет? Да? Bueno, Или нет? Voy por si este bo maladí y le razi me llamo no. ¿Eh? Еще не были, да, мы Еще пока не еще были, не да? дошли. Y algo que yo siento, ¿no? Es que Dios es bueno con nosotros, ¿sí? И единственное, что я, да, чувствую, что Бог, Он благ к нам, да? Es bueno con nosotros. Он благ к нам, да. Pero no es bueno con nosotros porque nosotros no lo merezcamos. Но Он благ с нами или к нам не потому, что мы этого заслуживаем. ¿No? Нет? ¿Hay alguien aquí que se merezca la bondad de Dios? Кто-то здесь есть из присутствующих, кто заслужил бы Божью благость или доброту. ¿Por qué Él es bueno con nosotros? А почему Бог благ к нам? Porque somos su pueblo, Потому что мы Его народ, somos su iglesia, мы церковь, somos sus hijos и мы Его дети, y Él nos ama. и Он нас любит. Y dentro de ese paquete de la bondad И внутри вот этого пакета, так скажем, доброты или благости, a veces nos disciplina, иногда Он нас дисциплинирует, a veces nos castiga, иногда нас наказывает. porque Él siempre quiere educarnos para que nosotros disfrutemos de su presencia, de su señorío y de sus bendiciones a nuestra vida. Да, Он всегда хочет, потому что Он хочет всегда нас наставлять, назидать, чтобы мы наслаждались Его присутствием, Его господством в нашей жизни и Его благословениями. Todo lo que nos pasa, todo lo que Él permite, está bajo su control para nuestro bien. Все, что происходит с нами, все, что Он допускает, чтобы происходило с нами, все лежит под Его контролем. Amén. Аминь. ¿Pensamos así, creemos así? Мы так именно думаем и так верим. Да. Yo quiero compartir algo que compartí el domingo pasado, ahí en Peter. И я хотел бы с вами поделиться тем, чем я делился в прошлое воскресенье в Питере. Y me pasó una cosa que había un versículo que me llamó la atención. И со мной случилось следующее. Да? Был один стих, который привлек мое внимание. Y este versículo me llevó a otro versículo. И этот стих вывел меня на другой стих. Y cada uno me traía un pensamiento. И каждый из них, в свою очередь, приносили мне собственные мысли. Y al final hice un cóctel que a ver si es útil, si es sano. Да, и да, я тогда попытался сделать так, что будет ли это полезным, если это что-то для пользы. Hay una cosa que llaman hoy últimamente un smoothie. Кому? Un Смузи. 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 Потому что есть такая вот в последнее время очень модный напиток смузи. Que mezclan la lechuga con el pepino, con la fruta y dicen que es paliesni, no sé. И там смешиваются листья салата с огурцами и с каким-нибудь фруктом, и говорят, пей, потому что это полезное. Не знаем, полезное или нет, но пей. Y esto es lo que he intentado hacer yo hoy. И то, что я сегодня постараюсь сделать. Bueno, yo quiero hablar de un pasaje en la Biblia que habla de un pueblo que provocó la ira de Dios. И я хотел бы сегодня, да, поделиться с вами одним отрывком, который нам рассказывает о народе, который провоцировал Бога. Спровоцировал Бога на гнев.
Y este pueblo no era un pueblo pagano, И это не был языческий народ. este era el pueblo amado de Dios, el pueblo de Israel. Это израильский народ, возлюбленный народ Божий. Esta historia viene un poco explicada en Hebreos 3, versículos del 7 al 14. И эта история, она объясняется в Новом Завете в послании к Евреям, 3 глава, с 3 по 7 стих. С 7 и дальше. Y este texto lo que nos quiere dar a enseñar que es que la desconfianza en Dios, la desobediencia a Dios, es lo que nos impide disfrutar de las bendiciones de Dios aquí en esta tierra. И этот текст нас учит тому, что непослушание Бога, неполнота доверия к Богу не позволяют нам, закрывают нам доступ к тому, чтобы здесь на земле наслаждаться благословениями Божьими. Este pasaje habla del camino de Israel en el desierto. И этот текст нам говорит о том пути, который народ Израиля проделал в пустыне. Este fue un pueblo que tuvo experiencias verdaderas con Dios. И это был такой народ, у которого были настоящие опыты, связанные с Богом. Que en su caminar pudieron ver las maravillas y los milagros de Dios. На своем пути они смогли увидеть удивительные вещи от Бога и чудеса, совершающиеся Богом. Este pueblo un día estaban esclavos de Egipto, probando el látigo, probando la esclavitud. Да, и этот народ, некогда бывший в рабстве в Египте, народ, который был рабом египетскому народу, Y tuvieron una experiencia verdadera de al día siguiente verse en el desierto caminando libres de los egipcios para poder servir y vivir para el Dios que les había librado. и вдруг в одночасье этот народ увидел себя освобожденным, и он был освобожден от египтян, свободным от рабства, но блуждал в пустыне. Y la Biblia nos da un consejo: И Библия нам советует: no seáis como ellos, не будьте как они, no tengáis la misma actitud que ellos. не ведите себя точно так же, как вели они. Vamos a leer estos versículos. Давайте прочтем эти стихи. «Потому, как говорит Дух Святой, ныне, когда услышите голос Его, не ожесточите сердца ваши, как во время ропота в день искушения в пустыне, где искушали меня отцы ваши, испытывали меня и видели дела мои 40 лет. Поэтому я вознегодовал на этот род и сказал: непрестанно заблуждаются сердцем, не познали они путей моих. Поэтому я поклялся в гневе моем, что они не войдут в покой мой. Смотрите, братья, чтобы не было в ком из вас сердца лукавого и неверного, дабы вам не отступить от Бога живого. Но наставляйте друг друга каждый день, доколе можно говорить сегодня, чтобы кто из вас не ожесточился, обольстившись грехом». Este es el pueblo que provocó la ira de Dios. Получается, перед нами народ, который вызвал Божий гнев. Ahora, vamos a ver cómo lo podemos comparar a nosotros. Теперь давайте посмотрим, как мы можем это применить к нашей жизни, сравнить с нами. Dice que ellos estaban en esclavitud en Egipto, estaban experimentando todos los días los golpes de los látigos de los egipcios. Библия говорит о том, что они было время, находясь в рабстве Египта, каждый день испытывали на себе, над собой вот этот вот гнет от египтян, эти удары плетью и рабство египетское. Por la mano de Dios fueron librados de esa esclavitud. Но Божьей рукой они были освобождены от этого рабства. Pudieron experimentar al día siguiente que ellos ya no estaban bajo el poder de los egipcios. Они буквально на следующий день смогли иметь, они имели опыт буквально, что на следующий день они освободились от рабовладельческого состояния в Египте. Muchos de nosotros hemos estado bajo el poder del pecado, bajo el poder de nuestro yo, durante muchos años. И многие из нас, мы находились под рабством греха, под рабством нашего собственного «я» годами. Fue una esclavitud que nos iba llevando de peor en peor. Это было такое рабство над нами, которое только ухудшало наше состояние.
Pero también muchos de nosotros hemos experimentado la paz y el perdón de Dios. Но также многие из нас, мы испытали Божье прощение и Божий покой. Y en que Él nos da con qué para poder seguirle. И при этом Он нам дает силы для того, чтобы и дальше идти. Y dice que mientras que iban por el desierto, Dios hacía maravillas y milagros. И написано, что пока они шли в пустыне, Бог в это время, Он являл свои чудеса и свои знамения. Estas personas vieron un mar abierto para que pudieran pasar ellos y en ese mar murieran sus enemigos. И этот народ, они увидели, что буквально море Красное открылось, они прошли по суше, и море потом поглотило закрывшееся египетское войско, которое их преследовало. Este pueblo en el desierto vio que Dios les proveyó milagrosamente de comida, de bebida y de vestiduras. Этот народ увидел, что Бог покрыл их нужду во времена странствования их по пустыне едой, питьем и одеждой. ¿Da? Да? Nosotros también podemos decir eso. Мы тоже можем так сказать. Hemos visto y vemos las maravillas de Dios en esta obra. Да? Мы видели и продолжаем видеть вот эти вот удивительные знамения от Бога здесь, в этом творении. Да. ¿Podemos decir que seguimos viendo las maravillas de Dios? Мы можем сказать так, что мы продолжаем видеть эти удивительные свершения от Бога. A mí lo que Dios, lo último que me ha permitido ver es a mi padre con 89 años nacer de nuevo. И последнее то, что Бог показал мне, что я увидел, это то, что мой папа 89 лет, и он рожден свыше, родился свыше. Yo sigo orando. Бог продолжает творить. Vemos personas en todo este año, desde que Reto existe, cuántas personas hemos sido transformadas por el amor de Dios y por el poder de Dios. И с тех пор, как существует Рето, сколько из нас, людей, были преображены Божьей любовью и Божьей силой. ¿Cuántos hemos venido perdidos, Сколько из нас, пришедшие сюда потерянными, sin esperanza, без надежды, sin propósito? без цели, Y gracias a la gracia de Dios, hoy tenemos una esperanza, un propósito y algo por el que vivir. и благодаря Божьей благодати мы сегодня имеем и надежду, и цель, и причину, ради которой живем. Аминь. Estos son maravillas de Dios. Это чудеса, это удивительные дела Божьи. Nadie antes pudo transformar nuestro corazón. Никто до этого не смог преобразить наше сердце. Y todavía Dios sigue haciendo esto. И Бог пока мест продолжает это делать. Luego, otra cosa, otra maravilla de Dios que podemos ver, ¿cuál es? Еще одно из удивительных свершений Божьих, какое мы можем увидеть, Su iglesia. это Его церковь. A pesar de cómo está el mundo, Несмотря на то, в каком положении находится мир, a pesar, incluso hablando de esta iglesia, a pesar de los problemas, de las situaciones que vivimos, и даже говоря о нашей церкви, несмотря на ситуации и проблемы, через которые мы проходим и проживаем, Dios sigue proveyendo Бог- para que nosotros sigamos caminando con Él. Бог продолжает покрывать наши нужды, чтобы мы продолжали идти с Ним. Аминь. ¿Tú ves esto? Ты видишь это? Que somos su iglesia Мы Его церковь. y Él, como proveyó para Israel, Él provee para nosotros. И как Он покрывал нужды Израиля, Он также покрывает наши нужды. Ahora, puede que tú lo veas o puede que no lo veas. Теперь, возможно, ты это можешь видеть, а возможно, ты этого не видишь. Esta gente le pasaba esto. И с этими людьми именно это и происходило. ¿Cuántas maravillas ellos vieron con sus ojos? Сколько всего удивительного они своими глазами видели. ¿Cuántas cosas, cuántos milagros? Yo me imagino ver un mar abierto Сколько чудес они смогли увидеть. Я только могу себе представить, просто как они увидели, как открылось море. ellos pasando en seco por el mar Они по суше прошли сквозь море, y cuando estaban sus enemigos que los habían tenido esclavizados 400 años, а когда туда вошли их враги, которые их в течение 400 лет имели как рабов, en un momento
se cerró el mar y acabó con sus enemigos. В одно мгновение море обратно сошлось и лишило жизни их врагов. En alguna manera en nuestra vida ha pasado igual. И тем или иным образом в нашей жизни получается то же самое. Y esta iglesia es una maravilla de Dios que sigue hacia adelante por su provisión y por su gracia. И эта церковь – это одно из тоже удивительных Божьих свершений и продолжает идти вперед благодаря Его покрову и Его благодати. Ni siquiera depende tanto de nuestras capacidades, Не столько все зависит от наших способностей, pero sí que depende mucho de que hay personas que luchamos por escuchar la voz de Dios para cumplirla. но вот во многом, да, зависит от тех людей, которые действительно сражаются за то, чтобы услышать Божий голос, слышать Божий голос. No siendo perfectos, При этом мы несовершенны. fallando muchas veces, Да, очень часто ошибаемся. pero el mayor propósito de nuestra vida es escuchar su voz para hacer su voluntad. Но самая главная цель, которую мы преследуем, это услышать Его голос, чтобы выполнить Его волю. Y Él, con su gracia, sigue proveyendo para que esta iglesia siga hacia adelante. И Он по Своей благодати продолжает покрывать нужды для того, чтобы эта церковь продолжала дальше идти вперед. Pero este pueblo, que todo esto lo experimentó en el desierto, Но вот народ, о котором мы говорим, который имел столько опытов на пути странствования в пустыне, dice que provocaron y tentaron a Dios. написано, что они искушали Бога и вызвали Его гнев. Provocaron la ira de Dios y acabaron con la paciencia de Dios en alguna situación. Да, получается, что в некоторых ситуациях они вызвали Божий гнев на свою жизнь, и можно сказать, что Божье терпение лопнуло. Y el problema era que estaban tan enfocados en su necesidad material y física que no pensaban en lo que Dios quería darles y lo que Dios quería hacer a través de ellos. Проблема их заключалась в том, что они только лишь беспокоились о своих собственных нуждах материальных и физических, и не обращали внимания на то, что Бог хотел дать им. Y es un peligro que nos puede pasar a nosotros también. И это такое опасное положение вещей, которое тоже может с нами произойти. Que estemos más enfocados en lo que nosotros queremos, en lo que nosotros necesitamos, que en lo que Dios quiere darnos y quiere hacer a través de nosotros. Что мы можем попасть в это положение, что будем больше сосредоточены на том, что нам больше нравится, и то, в чем мы нуждаемся, чем сосредоточиться на том, что Бог хочет дать нам и выполнить через нас. Porque Dios muchas veces, Él se glorifica a través de nuestra necesidad. Потому что очень часто Бог прославляется в наших нуждах. Y lo que tiene que estar en nosotros, en el centro de nuestro corazón, es que Dios se glorifique a través de nuestra vida. И то, что должно быть всегда живым внутри нашего сердца, чтобы Бог был прославляем через наши нужды. Y no estar enfocados en lo que yo necesito y en lo que yo quiero. И не быть настолько сосредоточенным на то, чего я хочу и в чем я нуждаюсь. Esto fue lo que le pasó al pueblo de Israel. Потому что именно это и произошло с израильским народом. Dios los sacó de Egipto Бог вывел их из Египта, y les dio una promesa que Él les iba a guiar hasta la tierra и prometida. Он дал им обещание, что Он введет их в землю обетованную. Y en ese camino, ellos, ¿en qué se fijaban? Но на этом пути, на что они больше обращали внимание, на чем сосредотачивались? Ahora tengo sed, Сейчас хочу пить, no hay agua, нет воды, pero Dios hacía milagros y les daba de beber. но Бог совершал чудеса и давал им воду. Seguían andando, Продолжали идти, tenemos hambre, нам хочется есть. Dios les da maná, Бог посылает им манну, pero tampoco les bastaba. но это тоже им не подходило, не насыщало их. Su vida era una queja andando por el desierto. Получается, что вся их жизнь заключалась просто в вечной жалобе на пути странствования в пустыне. Siempre enfocados en lo que ellos pensaban que necesitaban o lo que ellos querían. Всегда сосредоточены на том, что они считали необходимым для них и то, что они хотели для себя. Yo el otro día cuando hablaba en Pito lo comparaba que a veces queremos un Dios que sea como el Yandes da Stavka.
Да, я в прошлый раз, когда говорил в Питере, я сравнивал это, что мы хотим иметь такого Бога, который был бы похож на Яндекс.Доставку. Nosotros vamos caminando y solo vamos pensando en lo que nosotros nos hace falta, en lo que nosotros queremos hacer o en lo que nosotros no tenemos. Мы живем и только лишь сосредоточены на нас самих, что мы хотим, чего нам не хватает или что бы нам хотелось бы иметь. Pero nosotros hemos sido salvados y redimidos para glorificar el nombre de Dios. Но мы были спасены и искуплены для того, чтобы прославлять Бога. Como dice en el primer capítulo de Efesios, hemos sido redimidos para la alabanza de la gloria de Dios. Как и написано в послании к Ефесянам в 1 главе, что мы были искуплены в похвалу Его славы. Y estas personas, dice que siempre su corazón estaba vagando y nunca podían entender el plan de Dios para su vida. И Библия говорит о том, что у этих людей, у этого народа сердце всегда было блуждающим, и они никогда не смогли до конца понять Божьего замысла Este no для era un их pueblo, жизни. este no era un pueblo pagano. И мы сейчас говорим не о язычниках. Este era un pueblo que Dios había escogido, Это народ, который избрал Бог. que Dios lo había librado de Egipto Бог освободил его из Египта y les había dado una vida nueva, con una nueva dirección y con una esperanza. Он дал им новую жизнь, дал новое направление и надежду. Y en el versículo 14, И в 14 стихе, bueno, primero en el 12 dice, сначала 12 прочтем. tened cuidado, «Смотрите, братья, чтобы не было в ком из вас сердца лукавого и неверного, дабы вам не отступить от Бога живого». la Biblia nos enseña lo que debemos hacer, pero también lo que no debemos hacer. И Библия нас учит тому, что мы должны делать, и Библия нас учит тому, что мы не должны делать. Y aquí nos pone un ejemplo, tener cuidado de no tener un corazón igual. И здесь нам дается совет и говорит: смотрите, внимательными будьте к тому, чтобы у вас не возникло такое же сердце. Un corazón que no confía en la palabra de Dios. Un corazón que no tiene un compromiso con la palabra de Dios. Сердце, которое не доверяет Богу, сердце, в котором нет вот этого компромисса перед Богом. Un corazón que no está comprometido, que no cree en las promesas y en la palabra de Dios. Сердце, которое не верит и не доверяет Божьему Слову и Его обетованиям. ¿Cuándo le pasó a esto a Israel después de ver todas estas maravillas? ¿Cuándo le pasó estas cosas? ¿Cuándo tuvo este corazón Israel que provocó la ira de Dios? Когда у них возникло такое сердце, которое спровоцировало Бога на гнев, вызвало Божий гнев? Ellos, Dios les había dicho, ir, conquistar esta tierra, y esta tierra es vuestra. Бог им сказал: идите и овладейте вот этой землей, я вам ее даю. Mandó 12 espías. Были посланы 12 соглядатаев. 10 dijeron, sí, la tierra es buena, 10 из них сказали: да, земля хорошая, pero но allí hay unos gigantes. там такие гиганты живут. Sin embargo, estaban Josué y Caleb, Но тем не менее, Иисус Навин и Халев, y ellos dijeron, si Dios nos la ha dado, tenemos que ir y poseerla. они сказали: если Бог нам дает эту землю, мы должны пойти и овладеть ею. Hay algo que provoca el enfado de Dios, es cuando nosotros cuestionamos si Dios va a cumplir lo que Él ha dicho. И вы знаете, когда мы начинаем сомневаться в том, что Бог как сказал, так и сделает, это на самом деле вызывает негодование у Бога. La Biblia está llena de promesas, de cosas que Dios nos ha prometido, de sustentarnos, de darnos, de utilizarnos, de que Él se va a glorificar a través de nosotros. Библия переполнена обетованиями от Бога, данные для нас, что Он нас будет поддерживать, Он нас прокормит, Он покроет, Он прославится через нас. Y a veces hay momentos, Él nos permite pasar por situaciones И иногда Он позволяет нам проживать некоторого рода ситуации, que a veces cuestionamos si Dios va a hacer lo que Él ha dicho. в которых мы иногда начинаем сомневаться в том, что сделает ли Бог то, что Он сказал. ¿Da? Да или нет? Ese fue el primer pecado de Это- Adán y Eva. Это и был первый грех, которым согрешил Адам и Ева.
Dios les prometió y ellos cuestionaron si Dios iba a cumplir lo que Él había prometido. Бог дал им обещание, дал им слово, а они засомневались, выполнит ли Он его до конца или нет. Y la Biblia nos habla a nosotros, a los que hemos empezado ya a caminar, que tengamos cuidado de cuestionar la palabra de Dios. И Библия нам, искупленным, она дает совет, чтобы мы были очень внимательны в том, касательно того, что мы сомневаемся, выполнит ли Бог свое слово или нет. Porque alguien ha orado antes que decía, todas las promesas de Dios en Él son amén. ¿Sí o Потому no? что до этого один из нас молился и сказал, что все обетования в нем да и аминь, да или нет? Да. Y si tú ves en la historia de Israel el problema más grande, que ellos estuvieron siempre enfocados en sí mismos y no en la gloria de Dios. И если ты понаблюдаешь за историей израильского народа, то ты столкнешься с самой огромной проблемой в их жизни, что они больше были сосредоточены на себе, чем на Божьей воле. No pensaban tanto en cómo Dios nos puede utilizar, qué Dios me quiere hacer o qué Dios quiere hacer a través de mí para su gloria. Они не настолько задумывались над тем, что Бог хочет от меня, как Он и где хочет меня использовать, и что Он хочет сделать через меня. ¿Da? Да? Да. Hay cosas que nosotros hacemos cuando estamos en una necesidad. И вы знаете, мы иногда делаем что-то, совершаем что-то, когда мы находимся в нужде. A veces es buscar con nuestras fuerzas, a nuestra manera, sin contar con Dios lo que queremos, ¿sí? И получается, что зачастую мы своими собственными силами и своим пониманием пытаемся покрыть нашу собственную нужду, при этом не считаясь с Богом, да? Somos así a veces, Мы иногда такие. К ¿no? сожалению, La Biblia да. dice, pedís, no recibís, primero dice porque no pedís, ¿no? Да, потому что Библия говорит, что да, вы не получаете, потому что не просите. Pero luego también dice, А потом Библия говорит, pedís y no recibís, ¿por qué? вы просите и не получаете, почему? Porque Просите, buscáis, ¿no? потому что просите на зло, неправильную вещь. Para vosotros, Вы ищете для para vuestros себя, placeres, для ваших para удовольствий. solo enfocados entre vosotros. Только вы сосредоточены только лишь на самих себя. Y No son sabéis dos si bien. reacciones, ¿no? Que suele haber en nuestra vida. Santiago le decía, ¿no? Decía, no tenéis porque no pedís. Да, и это как своего рода молитвы, которые иногда возникают в нашей жизни. Иаков говорит, вы просите и не получаете. Pero luego decía también, y los que pedís no recibís porque pedís para vosotros, solo estáis enfocados en vosotros. Да, он говорит, вы не получаете, потому что не просите. А потом он говорит, вы просите и не получаете, потому что вы сосредоточены на самих себе, просите лишь не для своего блага. Y hay algo que, cuando estaba pensando en esto, me acordé en la tentación del diablo a Jesús. И когда я размышлял над всем этим, я вспомнил об искушении, которым дьявол искушал Иисуса. El diablo a veces no le importa que nosotros oremos. И вы знаете, дьяволу иногда даже, в общем-то, не важно, молимся мы или нет. Cuando oramos por cosas que no son su voluntad. Да, когда мы молимся за те вещи, которые не в Его воле, Porque Él sabe que si pedimos para nuestros placeres, Dios no contesta. потому что Он знает, что если мы просим для своих собственных удовольствий, Бог не отвечает. Y cuando nosotros deseamos algo mucho y oramos y Dios no contesta, nos defraudamos, ¿sí? Да, и когда мы тратим много времени на молитву, и Бог нам не отвечает, на самом деле мы разочаровываемся, да? Y a veces tenemos que tener un temor de entender, saber cuál es la voluntad de Dios para orar conforme a la voluntad de Dios. Но на самом деле зачастую нам необходимо иметь страх Божий для того, чтобы нам распознать, различить, в чем Божья воля или какова Божья воля, чтобы нам и молиться соответственно этой воле. Ir conociendo más el corazón de Dios a través de su palabra para saber qué es lo que Él agrada y qué es lo que nosotros tenemos que pedir. Познавать через изучение Его Слова, познавать Божье сердце для того, чтобы нам понять
и знать, что угодно Ему и что мы действительно должны просить. Vamos a ir a Mateo 4. Давайте откроем Евангелие от Матфея, 4 главу. Vamos a leer del versículo del 1 al 4. И прочтем с 1 по 4 стих. Тогда Иисус возведен был духом в пустыню для искушения от дьявола, и, постившись 40 дней и 40 ночей, напоследок взалкал. И приступил к нему искуситель и сказал: «Если ты Сын Божий, скажи, чтобы камни эти сделались хлебами». Он же сказал ему в ответ: «Написано, не хлебом одним будет жить человек, но всяким словом, исходящим из уст Божьих». Aquí dice que Jesús fue llevado al desierto lleno de Espíritu Santo para ser tentado. И здесь написано, что Иисус, наполненный Святым Духом, Он был отведен в пустыню, где был искушаем. 40 años digo yo, 40 días no comió, 40 дней Он ничего не ел, como ni Feodo. как ¿No? не Федор. Y dice que tenía después de 40 días. И написано, что произошло с ним по прошествии 40 дней. Проголодался, взалкал. Tenía hambre, Он проголодался, он был голоден. era una necesidad. Это была нужда. Pero Jesús no estaba enfocado en sí mismo. Но Иисус не был сосредоточен на себе самом. Él sabía a qué había venido aquí en la tierra. Он знал прекрасно, зачем Он пришел сюда на землю. Era a glorificar el nombre de Dios a través de su obediencia en esta tierra. Он пришел, чтобы прославить Божье имя через послушание здесь, на земле. Pero el diablo, ¿qué le dice? Но дьявол что ему говорит? No ores, Не молись, no busques не que Dios no ищи, existe. Бог не существует. Eso le dijo. Так ему он сказал? Нет. Le dice, ya que eres hijo de Dios, Он ему сказал: так как ты Божий сын, tú no tienes que pasar hambre. тебе не нужно голодать. Tú pídele a Dios que dice que el que busca, recibe. Да? Ты попроси Бога, который в свою очередь и говорит: кто просит, тот получает. ¿No? Да? ¿Y qué dijo Jesús? Что сказал ему Иисус в ответ? Yo lo que me alimenta es lo que sale de la boca de Dios. То, что меня насыщает, это слово, исходящее из уст Бога. Este pueblo en el desierto, Dios les había prometido que Él les iba a llevar hasta la tierra prometida. Теперь вернемся к израильскому народу. Бог дал им обещание, что Он их введет в землю обетованную. Y en cada problema que tenían, dudaban de la fidelidad de Dios a sus promesas, a su palabra. И в каждой возникающей проблеме у них на пути они сомневались в Божьей верности, которую Он хранит к своему слову и своим обещаниям. Cuando tenían sed, Когда они жаждали, se ponían en contra de Moisés они восставали против Моисея, y echaban de menos Egipto. и они скучали по Египту. Decían, mejor estábamos allí cuando nos sentábamos allí a comer y a beber. Они говорили, что там нам было лучше, потому что еда и питье у нас было. No estaban viendo, no estaban entendiendo esas maravillas que Dios había estado haciendo en sus vidas. Они не понимали те знамения, те чудеса, которые Бог совершал в их жизни. Y cuando la Biblia ha dejado esto escrito, esto es algo que a nosotros nos puede pasar. И если это записано в Библии, то это означает, что с нами может произойти подобного рода ситуация. Dice, no seáis como ellos, Написано: не будьте как они. no tengáis un corazón como tenían ellos. Не позволяйте, чтобы ваши сердца стали такими же, как и у них. ¿Por qué dejó esta advertencia la palabra de Dios? ¿Cómo? ¿Por qué dejó esta advertencia para Почему, nosotros? почему Божье Слово обращает внимание нам на вот эти слова? Porque nos puede pasar lo mismo. Потому что с нами может произойти то же самое. Pero hay algo que Jesús respondió, que es una enseñanza para nosotros. Но в ответе Иисуса есть учение для нас. Jesús no usó un poder sobrenatural para vencer esta situación.
Иисус не использовал сверхъестественную силу, чтобы победить в этой ситуации. Jesús venció con el conocimiento de la palabra de Dios, de la voluntad de Dios. Иисус победил через познание Божьего Слова и Божьей воли. Él recitó unos versículos que vienen en Deuteronomio 8, vamos a leerlos, Deuteronomio 8, citiruет- del 1 al 5. Он цитирует стихи, которые написаны в 8 главе Второзакония с 1 по 5 стих. Porque nuestro poder está en confiar en lo que Dios ha dicho que va a hacer a través de nosotros. Потому что наша сила, она находится в том доверии, которое мы показываем Богу, что как Он сказал, так Он и сделает. Amén. Аминь. Dice el versículo 1, dice, todos los mandamientos que os ordeno hoy tendréis cuidado de ponerlos por obra a fin de que viváis y os multipliquéis y entréis y toméis posesión de la tierra que el Señor juró dar a vuestros padres. Все заповеди, которые я заповедую вам сегодня, старайтесь исполнять, дабы вы были живы и размножились, и пошли и завладели землей, которую с клятвой обещал Господь отцам вашим. Que vamos, que a Dios lo que agrada es que nosotros conozcamos, guardemos y obedezcamos. И здесь мы видим то, что угодно Богу, чтобы мы познавали, хранили и были послушными. Ahí está nuestra victoria y nuestra bendición. Вот в этом и есть наша победа и наше благословение. Y luego aquí Jesús le recuerda, vamos a leer hasta el 5. И здесь, да, Бог им напоминает, и прочтем до 5 стиха. «И помни весь путь, которым вел тебя Господь Бог твой по пустыне, вот уже 40 лет, чтобы смирить тебя, чтобы испытать тебя и узнать, что в сердце твоем, будешь ли хранить заповеди Его или нет. Он смирял тебя, томил тебя голодом и питал тебя манную, которую не знал ты и не знали отцы твои, дабы показать тебе, что не одним хлебом живет человек, но всяким словом, исходящим из уст Господа, живет человек. Одежда твоя не ветшала на тебе, и нога твоя не пухла вот уже 40 лет. И знай в сердце твоем, что Господь Бог твой учит тебя, как человек учит сына своего». Nosotros hemos escuchado que nuestra fe va a ser probada, ¿no? И мы слышали уже, что наша вера, она будет подвергаться испытанию, да или нет? Si verdaderamente confiamos en su palabra, en sus promesas. Доверяем ли мы на самом деле Его Слову и Его обетованиям? Esto era el propósito de Dios en cada situación que estaban viviendo en el desierto. Вот какую цель преследовал Бог в каждой ситуации, которая происходила у них в пустыне. Que ellos vieran sus corazones. Чтобы они смогли увидеть свое собственное сердце. Y de todas maneras, siempre Dios mostraba su fidelidad. И несмотря на все, что было, Бог всегда показывал, являл свою верность, доказывал свою верность. Dice, os humilló y os hizo tener hambre. Написано, что «Я томил тебя голодом, смирял тебя». Pero luego, ¿qué hizo? Но потом что Он сделал? Dice, les dio una provisión que vosotros no habíais visto nunca, Он que nunca habíais entendido, el maná. говорит, что «Я дал вам, я покрыл вашу нужду, я дал вам манну, которой ни ты, ни отцы твои не знали». Y de todas maneras, ellos seguían enfocados en sí mismos. Но тем не менее они продолжали сосредотачиваться на самих себе. En vez de alabar la provisión de Dios, Вместо того, чтобы восхвалять Божью провизию, en vez de vivir agradecidos porque Dios siempre había sido fiel con ellos, вместо того, чтобы жить в благодарности за то, что Бог был верен им, en ese momento cuando Dios les daba el maná, sí, sí, gracias Dios, pero hasta el día siguiente, они в тот самый день, когда падала манна, да, Бог, спасибо, но пока не наступал следующий день. y nosotros tenemos que vivir confiados en que Dios siempre está al timón de nuestra vida. И мы должны жить, доверяя всегда тому, что Бог управляет килем нашего корабля управляет Бог. Dios nunca nos abandona Бог никогда нас не покидает. y Dios va a cumplir todo lo que Él dice en su palabra con nosotros.
И Бог, то, что говорит, все, что Он говорит в Своем Слове и говорит, что Он это выполнит с нами. No debemos cuestionar si Dios va a hacer lo que ha prometido, Мы не должны сомневаться, выполнит ли Бог то, что пообещал, porque Él lo va a hacer. потому что Он это сделает. Y este era el problema del pueblo de Israel. Вот какую проблему имел Божий народ, израильский народ. Ahora, nosotros podemos vivir enfocados en nosotros mismos Теперь мы тоже можем жить сосредоточены на самих себе. y puedes vivir mucho tiempo pidiendo mal. И ты можешь также много времени потратить и просить, неправильно просить для себя. Pidiendo algo que tu deseo no es que sea la voluntad de Dios, que estás buscando tu placer, tu comodidad, tus deseos, lo que tú quieres hacer. Да, твои просьбы, они не вытекают, чтобы прославлять Бога, они только направлены, чтобы твою нужду восполнить, то, что тебе хочется, твои собственные удовольствия покрыть. Y es como una manera de decir que se conviertan estas piedras en pan para comer tú ahora. Это как своего рода сказать, ну пусть вот эти камни превратятся в хлеб для нас. En vez de decir como dijo Jesús, Вместо того, чтобы ответить, как ответил Иисус. Padre, encomiendo mi espíritu a ti. Отец, я в твои руки вверяю дух мой. Que no sea como yo quiero, Y sino como tú quieres, así sea. Пусть будет не как я хочу, но как ты хочешь, пусть так и будет. Esta es la actitud que tenemos que tener en la oración delante de Dios. Вот какое поведение в нашей молитве мы должны иметь перед Богом. Todos tenemos deseos, У нас у всех есть желания, todos tenemos necesidades, у всех у нас есть нужды. todos queremos lo mejor para nuestros hijos, Все мы хотим самого лучшего для своих детей. todos queremos lo mejor para nosotros, Все мы хотим самого лучшего для себя. pero Dios, Él sabe qué es lo mejor Но para ti, именно para Бог, mí, para nuestros hijos, para nuestras familias. Él es el que sabe qué es lo mejor. но именно Бог знает, что самое лучшее для тебя, для меня, для моих детей, для наших детей, для нашей семьи, для всех нас. Только Бог знает, что есть самое лучшее для нас. Y que tenemos que tener un espíritu entregado a la voluntad de Dios. И в нас должен быть дух, наш дух должен быть отдан полностью под Божью волю. Un espíritu que clame, Señor, que no se haga mi voluntad, que se haga la tuya. Дух, который бы, взывая, говорил: Господь, пусть не моя воля будет, но Твоя. Señor, yo no veo cómo tú puedes hacer ahora, pero en tu palabra tú has dicho que tú eres fiel y que tú sabes qué es lo mejor para mí. Я не вижу, как Ты все это выполнишь, как Ты совершишь, но Ты в Своем Слове говоришь, что Ты это выполнишь в моей жизни, Ты это совершишь в моей жизни. Esta es la actitud correcta delante de Dios. Вот это правильное поведение перед Богом. Porque no basta con orar, no basta con orar, eso. Hay que orar conforme a la voluntad de Dios. Потому что недостаточно просто молиться, нужно молиться соответственно Божьей воле. Y ese es el deseo que tiene que haber en nuestra vida, que todo se cumpla según la voluntad de Dios. Вот такое желание и должно быть внутри нашей жизни, чтобы все исполнялось соответственно Божьей воле. Hay muchas cosas que la Biblia nos dice que son la voluntad de Dios, que podemos orar por ellas. Да, есть очень много, о чем Библия нам говорит, что лежит в воле Бога или что есть Божья воля, о которых мы можем молиться. Y la Biblia dice que cuando oramos conforme a su voluntad, ¿Él qué hace? И Библия говорит о том, что когда мы молимся соответственно Его воле, Он что делает? Слышит нас. Primera de Juan 5:14. Первое послание Иоанна, 5 глава, 14 стих. Y el 15, léelo. И вот какое дерзновение мы имеем к Нему, что когда просим чего по воле Его, Он слушает нас. А когда мы знаем, что Он слышит нас, чего бы мы ни просили, знаем и то, что получаем просимое от Него. Dice, esta es la confianza que tenemos. Que Вот какое упование у нас есть. si oramos conforme a su voluntad, Él
nos escucha, ¿sí? Да, здесь написано, вот какое дерзновение мы имеем к Нему, что когда просим чего по Его воле, Он слушает нас, да? Да. ¿Creemos esto? Мы верим в это? Да. Esto es lo que dice la Biblia. Библия так и говорит. Y luego dice, y si sabemos que Él nos oye, en cualquier cosa que pidamos, sabemos que tenemos las peticiones que le hemos hecho. А когда мы знаем, что Он слышит нас, чего бы мы ни просили, знаем и то, что получаем просимое от Него. Aquí Dios nos promete que si oramos conforme a su voluntad, Él nos escucha. Здесь Бог дает обещание, что если мы молимся соответственно Его воле, Он нас слышит. Entonces nosotros tenemos que confiar que como Él contesta, esa es la voluntad de Dios y es lo mejor para nosotros, porque Él es justo y bueno. Тогда мы должны доверять и полагаться на то, что если Он отвечает нам в наших молитвах, это потому что это lежит в Его воле, и Он дает нам по нашей молитве самое лучшее, потому что Он благой и справедливый. Confiamos en que su respuesta es lo mejor para nosotros. Мы доверяем, что Его ответ – это самое лучшее для нас. No cuando responde como nosotros queremos. Да? А не когда Он нам ответит, как мы хотим, чтобы Он нам ответил. Por eso, cuando oramos, es bueno, Señor, si es tu voluntad, haz esto. Si es tu voluntad, haz esto. Поэтому, когда мы молимся, да, мы должны молиться с пониманием, Господь, если это Твоя воля, сделай так. Господь, если в этом Твоя воля, соверши это. La Biblia nos dice por cosas que son la voluntad de Dios. И Библия нам говорит о вещах, которые лежат в воле Бога. Él dice que quiere que todo el mundo sea salvo, ¿sí? Например, написано, что Он хочет, чтобы все спаслись, да? Y que todo el mundo pueda llegar a un arrepentimiento. И что Он хочет, чтобы все пришли к покаянию. Cuando nosotros oramos por esto, Dios escucha, ¿sí? Когда мы молимся за это, Бог слышит, да или нет? Pero Dios sabe cómo Él va a hacer. Но Бог при этом знает, как Он сделает, как Он поступит. Lo más seguro es que por la persona que tú eres tenga la posibilidad de escuchar el Evangelio. И, скорее всего, за человека, о котором ты молишься, ему Бог даст возможность услышать Евангелие. Pero cada uno, delante del Evangelio, da su respuesta. Но каждый при этом на весть Евангелия даст свой ответ. No porque oremos, por todos los que oremos se van a arrepentir. А не потому, что будем за всех молиться и все покаются. No, por todos los que oremos se van a salvar. Да, и не все, за кого мы молимся или будем молиться, спасутся. Pero seguramente que Dios permitirá que escuchen el Evangelio. Но наверняка Бог позволит, чтобы они услышали Евангелие. Y la salvación es individual. И спасение – это нечто индивидуальное. Cada uno de nosotros respondemos delante de Dios. Каждый из нас отвечаем лично перед Богом. La Biblia también nos enseña a orar por lo mismo, por enfermedades, por otros. Да, например, Библия тоже говорит, чтобы мы молились за болезни друг друга. Pero siempre nuestro deseo de, Señor, que se haga tu voluntad, porque tu voluntad siempre es perfecta. Но нашим желанием всегда должно быть в молитве, что Бог, пусть будет Твоя воля, потому что Его воля, она совершенна. No quiere decir que por la persona que ores va a sanar. А это вовсе не значит, что за человека, за кого ты будешь молиться, он исцелится. Pero la respuesta de Dios, tenemos que confiar siempre en sus atributos, que Él es justo, misericordioso y bueno. Но мы всегда должны доверять и полагаться на то, что Его атрибуты, они всегда неизменны. Он справедлив, благ и милосерден. La Biblia también nos dice que el deseo de Dios es que nosotros vivamos en santidad, que seamos santos, ¿sí? И также Библия говорит, что желание Бога по отношению к нам, чтобы мы жили в святости, чтобы мы были святыми, да или нет? Tú puedes orar para que te dé con qué para amar a esa persona que te cuesta amar, porque esa es la voluntad de Dios, que nos amemos los unos a los otros, incluso a nuestros enemigos. И также ты можешь молиться Богу и просить, чтобы Он тебе дал больше любви, чтобы любить тебе того человека, кого тебе не так просто любить, потому что Библия повелевает, чтобы мы любили друг друга. Y tenemos que tener el deseo
de obedecer a lo que Dios nos mande a través de su palabra o como sea. И мы должны быть послушны Богу, то, что Он повелевает нам через Свое Слово. Tú puedes orar para que te dé con qué para perdonar al que te ha ofendido. Ты можешь молиться, чтобы Бог дал тебе силы прощать того, кто тебя задел. O para pedir perdón al que has ofendido tú. Или наоборот, чтобы тебе попросить прощения у того, кого ты обидел. Porque el deseo de Dios es que nos perdonemos los unos a los otros como Él nos ha perdonado en Cristo. Потому что желание Бога, чтобы мы прощали друг друга точно так же, как Христос нас простил. Esto es voluntad de Dios. Это и есть Божья воля. Estos son oraciones no buscando tanto lo nuestro y buscando lo que lo glorifica a Dios en nuestra vida. Это именно те молитвы, которые не сосредоточены на том, чтобы искать только для себя самих то, что нам хотелось бы, а на том, что прославляет Бога или как прославляется Бог через нас. Y estas cosas están en nuestro vivir diario. И все это нам выпадает в каждодневной жизни. Y la Biblia también nos enseña a orar por el pan nuestro de cada día. И Библия также нас учит, чтобы мы молились о хлебе на каждый день. Pero ¿cómo enseñó Jesús a orar en el Padre Nuestro? Но как Иисус учил молитве «Отче наш»? Padre nuestro, sea honrado tu nombre, sea glorificado tu nombre, «Отче наш, да святится Твое имя, hágase tu voluntad. и пусть свершится Твоя воля». Este tiene que ser el primer deseo nuestro, Вот это должно быть первостепенным желанием нашим. que el nombre de Dios sea honrado, que el nombre de Dios sea bendecido. Чтобы Божье имя было прославлено и благословлено. Y luego, danos hoy el pan de cada día. А уже потом дай нам хлеб на каждый день. Dios nos da el pan de cada día. Бог дает haciendo нам su каждый voluntad. день хлеб в своей благости. ¿Alguien no ha comido hoy? Кто-то сегодня не поел? А? ¿O ha comido mal? Или кто-то плохо поел сегодня? Pero Dios no es Yandes Dastavka, Но Бог вовсе не Яндекс.Доставка. que tú pidas lo que tú quieres comer. Да, что ты у него просишь то, что ты сам хочешь поесть. Заказываешь у него. Señor, hoy quiero sushi. Господь, хочу суши. Y mañana burger. Y mañana И завтра бургер, и послезавтра. Dios ha prometido vosotros preocuparos del reino de Dios y lo demás vendrá añadido. Бог сказал, вы старайтесь о Царстве Божьем и Его праведности, ищите это прежде всего, а все остальное вам приложится. ¿Sí? Да? ¿Creemos eso? Мы верим в это? Да. ¿Experimentamos eso? Мы испытываем подобного рода ситуации. Mira, la Biblia dice, si has comido y estás vestido, eso es suficiente para estar hoy agradecido. Ты знаешь, Библия говорит, что если ты сегодня имеешь пропитание, ты поел, имеешь пищу и одежду, уже этого достаточно, чтобы быть благодарным. Esto significa que Dios hoy te ha dado el pan de cada día. Это означает, что Бог сегодня дал тебе хлеб. ¿Ha venido alguien desnudo aquí hoy? Кто-то, ты видел кого-нибудь голым здесь, раздетым? Кто-то здесь есть без одежды? ¿O alguien lleva días sin comer? Или кто-то уже несколько дней не ест? Yo el otro día lo decía allí, yo a veces entro donde tienen los chicos los zapatos allí en Peter. И я там как раз вот, когда говорил, я сказал, я иногда захожу в обувницу к ребятам, в комнату обуви. Y ves los nombres allí. И вижу имена, подписанные на ящиках. Y algunos necesitan que les salgan 4 piernas aquí así para ponerse todos los zapatos. Да, и я говорю, что кому-то необходимо, чтобы еще 2 пары ног у них было сбоку, чтобы все ботинки возможность была носить. Tenemos más de lo que necesitamos, esa es la realidad. У нас есть даже больше, чем мы нуждаемся. В этом и есть реальность. Y la Biblia dice, ese es el maná, estando vestidos y comidos, agradecidos a Dios. Это для нас как и манна, что имея одежду и пропитание, да будем благодарны. Pero al pueblo de Dios no le bastaba con el maná. Yo no sé si parecía la gresca o cómo se parecía, pero era algo que no... Божьему народу недостаточно было манны. Я не знаю, на что оно было похоже, как оно могло выглядеть, но... Pero estaban cansados de No, comer они- maná todos los días. Они устали каждый день выходить и собирать манну. Aunque ellos iban por un desierto en el que no había tiendas, en el que no había nada, y Dios cada día
les daba lo necesario para darle la gloria a Él. И хотя бы при этом они шли по пустыне, где не было никаких магазинов, нельзя было ничего ни достать, ни купить, но Бог их покрывал каждый день. Y eso es lo que nosotros tenemos que estar enfocados, no en tanto en lo que nosotros pensamos que necesitamos, И вот мы на этом не должны быть сосредоточены, думая только лишь о том, что мы считаем жизненно важным для нас. sino vivir agradecidos que tenemos lo necesario para vivir para Dios. А наоборот, быть благодарным, что на сегодняшний день у нас есть все необходимое, чтобы жить в благодарности перед Богом. Estando comido y vestido, tienes lo necesario para vivir para la gloria de Dios. Имея одежду и пропитание, у тебя есть все необходимое, чтобы жить для славы Божьей. Porque mañana vas a tener el maná Потому что завтра у тебя будет манна. y pasado mañana И vas a tener el послезавтра maná. у тебя будет манна. Ahora, esto no es Yandes Dastavka, Теперь это не Яндекс доставка. esto no es a nuestro gusto, Это не по нашим вкусовым предпочтениям. esto es estar enfocados en la gloria de Dios. Это означает быть сосредоточенным на Божьей славе. Y esto son cosas que sabemos que son la voluntad de Dios, И это все то, о чем мы знаем, что лежит в Божьей воле. pero también a veces vivimos tiempos y vivimos situaciones que no sabemos qué es la voluntad de Dios. Но тоже мы проживаем в нашей жизни или проходим через такие ситуации, в которых мы не знаем, в Божьей ли воле это или нет. ¿Te pasa a ti С тобой такое происходит? que has vivido a veces, no sabes qué decidir? Иногда ты проходишь через такие этапы в жизни, когда ты не знаешь, какое принять решение. A veces vives una situación que te supera Иногда ты проходишь через такую ситуацию, которая превозмогает над тобой. y no sabes qué pedir. И не знаешь даже, о чем просить. Vamos a ir a Romanos 8:26. Давайте откроем Римлянам 8:26. Также и Дух подкрепляет нас в немощах наших, ибо мы не знаем, о чем молиться, как должно, но сам Дух ходатайствует за нас воздыханиями неизреченными. Dice, el Espíritu nos ayuda en nuestra necesidad. Написано, что сам Дух, Он нам помогает в наших немощах. Por esto es importante vivir llenos del Espíritu Santo. Поэтому очень важно жить переполненными Святым Духом. Jesús, ¿cómo estaba cuando fue tentado en el desierto? Иисус, когда проходил через искушение в пустыне, Он в каком положении был, каким был? ¿Vacío? Пустым? 40 días sin comer. ¿Cómo 40 estaba? 40 дней без еды, каким Он был? Mantenido por la palabra de Dios, mantenido por las promesas de Dios. Божье обетование, Божье Слово содержало Его, продержало Его, подкрепляло Его. A cada tentación, Él supo contestar con la palabra de Dios. На каждое искушение Он умел отвечать Божьим Словом. ¿Cómo salió Jesús de la tentación? Каким вышел Иисус после искушения? ¿Vacío? Пустым? Силой, Como entró. как и вошел. Por eso nosotros necesitamos vivir llenos del Espíritu Santo para cuando enfrentemos el día difícil. Поэтому мы должны жить исполненными Святым Духом, чтобы противостоять в любой день. Y esta es una gracia de Dios, dice, no sabemos qué pedir, И это тоже Божья благодать, потому что написано, мы не знаем, о чем просить. pero el Espíritu Santo intercede por nosotros, Но Дух Святой ходатайствует за нас. nos ayuda en nuestra necesidad. Он подкрепляет нас в наших нуждах. ¿Cómo es esto? Как это выглядит? Experimentalo. Испытай это. Entrega tu vida, tu espíritu Отдай свою жизнь, свой дух en las manos de Dios. в руки Бога. Que tu principal deseo sea vivir para la gloria de Dios. Чтобы самым главным твоим стремлением было жить для славы Божьей. Hemos visto cosas que son la voluntad de Dios, que son claras. Tu santidad, И мы уже перечислили
более или менее самые очевидные вещи, которые лежат в Божьей воле. Твоя святость, que pidamos por el pan de cada día, por la salvación de otros. Esas son cosas claras que habla la Biblia. наши каждодневные просьбы о хлебе на каждый день, о спасении для других людей. Это все очевидные, явные вещи, которые лежат в Божьей воле. Pero hay va a haber momentos en nuestra vida Но есть тоже такие моменты в нашей жизни, que no sabemos qué pedir, в которые мы не знаем, о чем просить. no sabemos cómo orar. Dice, y el Espíritu Santo intercede por nosotros Мы не delante de знаем, Dios. как это сделать, но написано, что Божий Дух, Он ходатайствует за нас перед Богом. Qué importante es esto, И это очень важно. qué importante es Насколько это важно? vivir enfocados en lo que le da la gloria a Dios. Жить сосредоточенными на том, что приносит Богу славу. Santiago decía, el que no tenga sabiduría, pídaselo a Dios. Иаков пишет в своем послании, кому не достает мудрости, то пусть просит у Бога. ¿Y cómo la da Él? И как Бог ее дает? Este es el Dios que tenemos. Вот такой Бог у нас. Este es el Dios que nos guía. Вот такой Бог нас ведет. Este es al Dios que le pertenecemos. Да, это именно такой Бог, которому мы принадлежим. Es el mismo Dios de Israel, Это тот же самый Бог Израиля, que Israel con su actitud provocaron el enfado y la ira de Dios. которого израильский народ, да, своим поведением вызвал и спровоцировал на гнев. Por eso la palabra nos dice, tener cuidado de no ser como ellos. Поэтому Слово нас и предупреждает, Слово Божье нас предупреждает, берегитесь, чтобы вам не иметь подобного рода поведения. Que viendo todos los días las maravillas de Dios, Поведение, которое вытекало, видя каждый день чудеса Божьи, Его знамения, cada vez que tenían un problema, cuestionaban la fidelidad de Dios. но каждый раз с возникающей проблемой они сомневались в Божьей верности. Pero era porque no estaban enfocados en su palabra. И все это было потому, что они не были сосредоточены на Божьем Слове. No conocían a Dios a través de sus mandamientos, de su palabra. Они не познали Бога через Его Слово и через Его заповеди. No sabían cuáles eran los deseos de Dios, lo que a Él le agradaba. Они не знали желаний Бога и что Ему было угодно. Ellos querían llevar un Dios por el desierto como el Yandex Доставка. Они хотели, чтобы Бог их сопровождал в пустыне, как Яндекс.Доставка. Ellos querían vivir su vida Они sin ningún compromiso Они хотели жить своей собственной жизнью, не имея никаких компромиссов в своей жизни. y cada vez que tenían una necesidad, И каждый раз, когда возникала нужда, ahora no hay agua, ahora no hay esto, ahora теперь no hay нет, lo otro. а сейчас нет воды, а сейчас нету этого, а сейчас нету другого. Nosotros a veces no estamos lejos de estas actitudes. И мы иногда, к сожалению, недалеки от подобного рода Y la Biblia поведения. nos habla de examinar nuestra vida para que no caigamos en esto. А Библия нас вдохновляет к тому, чтобы мы проводили в нашей жизни экзамен, чтобы нам не попасть в подобного рода положения. Amén. Аминь. Pues este es el Dios que tenemos. Вот такого Бога, такой Бог у нас. Y de todas maneras, Dios siguió siendo bueno con Israel. И, несмотря ни на что, Бог продолжал быть или проявлять свою благость к израильскому народу. Y Dios sigue siendo bueno con nosotros. И Бог продолжает быть благим по отношению к нам. Por eso tenemos que llenarnos de su palabra para conocerle a Él, Поэтому нам необходимо наполняться Его Словом, чтобы больше познавать Его. para que saber qué Él quiere hacer a través de nosotros. Чтобы нам понять и узнать, что Он хочет сделать через нас. Con cada uno de nosotros que Él ha hecho la obra, Él tiene una obra para hacer contigo. С каждым из нас, в ком Он совершил свой труд, через нас и в нас Он хочет совершить свое дело. Si tú eres un hijo de Dios, aunque tú te pienses que no eres nadie, Если ты Божье дитя, хотя бы ты думаешь, что ты никто, da igual que seas joven, que seas mayor, и неважно, ты молод или ты стар, Dios quiere hacer algo a través de ti. Бог хочет что-то сделать через тебя. Y si tú te dejas, Él va a mostrar su gloria a través de ti. И если ты позволишь, Он явит свою славу через тебя. Enfócate en su gloria. Сосредоточься на Его славе. Enfócate
en que Dios sea alabado a través de tu vida, Сосредоточься на том, чтобы Бог был восхваляем через твою жизнь. porque Dios ha dicho, busca el reino de los cielos y lo demás será añadido. Потому что Бог сказал, ищи прежде всего Царствие Божьего, и остальное тебе приложится. Amén. Аминь. Аминь. Pues que Dios nos bendiga. Да благословит нас Господь.